устали, но я хотела предложить такие очень конкретные действия, которые мы можем делать сегодня или требовать сегодня. Кто знает, что такое электронное государство? Поднимите руку. А, не зря проделанная работа. Хорошо. Я живу частично, жила частично в Эстонии. Эстония на 15 месте в электронном государстве. из за это я приношу пример. Я не видела чиновника в Эстонии я не знаю сколько лет. Он мне не нужен. Исключая чиновников, исключаем коррупцию. Я могу любую справку получить через личный кабинет. Я могу любой документ подписать за 30 секунд через личный кабинет. Я могу проголосовать на выборах, любых выборах, через мобильный телефон или и до карточку за три минуты. Это реальность. Если нет чиновников, нет возможности коррупции, да? Но это не только Эстония. Уже начали многие города. И Львов, и Днепропетровск, и частично Харьков внедрять разные решения, где исключается чиновник. Например, уже можно какую-то справку не прийти в ЦНАП, заплатить, ускорить, второй раз прийти и получить, а можно уже дать заявление через интернет, чтобы прийти за справкой про продажи коррупции. То есть, если ты можешь заказать через интернет, ты знаешь, что ты получишь ее завтра в 10 часов, кому платить, за что платить конкретной жизни, например. Я обещала очень много вещей, например, во Львове, потому что я знаю, что возможно отвечать за свои слова. Но в Харькове создана рабочая группа при городе и при э, области для внедрения электронного правительства. Из -за этого я хотела бы сказать, что, пожалуйста, спросите через год, что сделано с этого перечня, что я сейчас скажу. Запомните, запишите, напишите, спросите. Прозора. Мы говорили много о нем. Это примерно 20% как минимум разных коррупционных схем идет без электронных закупок. То есть это сразу уменьшает на 20% минимально коррупцию в государственных закупках или городских. Ее можно внедрить сразу. Одним решением можно вынести все закупки в интернет. Одним решением. Открытый бюджет. Не открытый бюджет в смысле общей цифры, которые не говорят ничего, Детальное, до коммунальных предприятий, до э, больниц, школ и детальное понимание, куда тратить деньги. Возможно, сделать быстро. Желание нужно. Электронные услуги. В мы обещали 100 электронных услуг. Это значит, что уже есть справка о несудимости, справка о доходах и так далее. Показывает, что возможно, если есть желание. Электронный билет. Проехать метро. Извиняюсь, в Киеве есть. Технически возможно. Есть и эта карточка, через которую можно запустить ее буквально, опять же, одним решением. В Львове будет электронный билет, в Киеве работает электронный билет метро. Почему не внедрить это в Харькове? Технические решения все есть. Насколько проще? Паркинг. Вы не... лучше меня представляете, какие э, потоки проходят через парковку. Да? Сделайте смс в паркинг. Очень просто технически сделать возможность электронного паркинга. Опять же, очень просто, зависит от решения. Внедрить карточку жителя, через которую можно заказывать услуги, давать цифровую подпись, открытые данные. Я считаю, что все данные, которые не личная тайна, не государственная тайна, не коммерческая тайна, должны быть открыты. Не только то, что закон сегодня говорит о публичных данных, все договора, с кем заключается на основе чего заключается, кто бенефициарий. Минюс открыл многие реестры, где уже видно бенефициарий. Но опять же, вывести все договора открытыми, чтобы было бы понятно, с кого родственниками, не родственниками заключаются эти договора. То есть есть очень много того, что можно уже сделать чисто по политической воле и быстро сделать. И за это я предлагаю, не тратя вашего времени, спросите через год, что сделано. Повторяю, Прозору, открытый бюджет, электронные услуги, электронный билет, паркинг, транспорт, больницы. Спросите. Потому что без вас мы это не сделаем. Уже очень много говорилось об этом. Но если вы не будете постоянно в хорошем смысле, извиняюсь, троллить, то никто вместо вас не сделает. Мы общественно потроллили. И, и так довольно активно. Выдавали петиции, используя все варианты, и создалась рабочая группа месяц назад. Эта рабочая группа же тоже должна получать некоторые стимулы, обратную связь, и с нее должно требоваться что-то. А вы можете требовать. Второй призыв. Пока у нас есть не диванная сотня, а тысячная, и есть очень много, кто в Фейсбуке говорит, как надо делать, надо делать, но не подключается, то тоже ресурсы ограничены. Очень прошу, подключайтесь к реальной работе. Троллинг в Фейсбуке только хорошие до какого-то уровня. Но если нет людей, которые готовы поддержать, помочь, в прямом смысле, начиная с создания базы договоров, которые должны быть открыты, это требует ресурсов, заканчивая с некоторыми электронными услугами, которые тоже не маленькая работа, то город может всегда ссылаться на то, что нет возможностей, нет ресурсов. Требуйте, подключайтесь и пишите мне на Facebook, если вы готовы подключиться. Спасибо. Требуйте, подключайтесь, и через год у вас будет отличное электронное правительство.